Доктор Айболит. Стихотворение Корнея Чуковского. Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. И пришла к Айболиту лиса: «Ой, меня укусила оса!» И пришел к Айболиту барбос: «Меня курица клюнула в нос!» И прибежала зайчиха и закричала: «Ай-яй! Мой зайчик попал под трамвай! Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай! Он бежал по дорожке, ему перерезала ножки, и теперь он больной и хромой, маленький зайенька мой!» И сказал Айболит: «Не беда, подавай-ка его сюда, я пришлю ему новые ножки, он опять побежит по дорожке». И принесли к нему зайку, такого больного, хромого, и доктор пришил ему ножки, и заинька прыгает снова, а с ним и зайчиха-мать тоже пошла танцевать. И смеется она, и кричит: «Ну, спасибо тебе, Айболит!» Вдруг откуда-то шакал на кобыле прискакал: «Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасите, доктор, наших малышей». «Что такое? Неужели ваши дети заболели?» «Да-да, у них ангина, скарлатина, холерина, дифтерит, аппендицит, малярия и бронхит. Приходите же скорее, добрый доктор Айболит». «Ладно, ладно, побегу, вашим детям помогу. Только где же вы живете? На горе или в болоте?» «Мы живем на Занзибаре, в Калахари и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет гиппопо по широкой Лимпопо». И встал Айболит, побежал Айболит, по полям, по лесам, по лугам он бежит, и одно только слово твердит Айболит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». А в лицо ему ветер, и снег, и град: «Эй, Айболит, воротися назад!» И упал Айболит, и лежит на снегу: «Я дальше идти не могу». И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки: «Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем». И вперед поскакал Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». Но вот перед ними море бушует, шумит на просторе, а в море высокая ходит волна. Сейчас Айболита проглотит она. «О, если я утону, если пойду я ко дну, что станется с ними, с больными, с моими зверями лесными?» Но тут выплывает кит: «Садись на меня, Айболит, и как большой пароход тебя повезу я вперед». И сел на кита Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». И горы встают перед ним на пути, и он по горам начинает ползти, а горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. «О, если я не дойду, если в пути пропаду, что станется с ними, с больными, с моими зверями лесными?» И сейчас же с высокой скалы к Айболиту слетели орлы: «Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем». И сел на орла Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». А в Африке, на черной Лимпопо сидит и плачет в Африке печальный гиппопо. Он в Африке, под пальмою сидит, и на море из Африки без отдыха глядит. Не едет ли в кораблике доктор Айболит? И рыщут по дороге слоны и носороги, и говорят сердито: «Что ж нету Айболита?» А рядом бегемотики схватились за животики, у них, у бегемотиков, животики болят. И тут же страусята визжат, как поросята: «Ах, жалко, жалко, жалко бедных страусят!»
И корь, и дифтерит у них, и оспа, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит. Они лежат и бредят, ну что же он не едет, ну что же он не едет, доктор ай болит. А рядом прикорнула зубастая акула, зубастая акула на солнышке лежит. Ах, у ее малюток, у бедных акулят, уже 12 суток зубки болят. И вывихнуто плечико у бедного кузнечика, не прыгает, не скачет он, а горько-горько плачет он и доктора зовет. О, где же добрый доктор, когда же он придет? Но вот, поглядите, какая-то птица все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице, глядите, сидит Айболит, и шляпою машет, и громко кричит: «Да здравствует милая Африка!» И рада, и счастлива вся детвора: «Приехал, приехал, ура, ура!» А птица над ними кружится, а птица на землю садится, и бежит Айболит к бегемотикам, и хлопает их по животикам, и всем по порядку дает шоколадку, и ставит им градусники. И к полосатым бежит он тигрятам, и к бедным горбатым больным верблюжатам, и каждого гоголем, каждого моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем почует. 10 ночей Айболит не ест, не пьет и не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят и ставит им градусники. Вот и вылечил он их, Лим-Попо, вот и вылечил больных, Лим-Попо, и пошли они смеяться, Лим-Попо, и плясать и баловаться, Лим-Попо. И акула-каракула правым глазом подмигнула, и хохочет, будто кто ее щекочет. А малютки-бегемотики ухватились за животики и смеются, заливаются, так что дубы сотрясаются. Вот и гиппа, вот и поппа, гиппа-поппа, гиппа-поппа. Вот идет гиппопотам, он идет от Занзибара, он идет к Килиманджаро, и кричит он, и поет он: «Слава, слава Айболиту, слава добрым докторам!»